Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. Он подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени Своего. Если и пойду я долиной смертной тени, да не убоюсь зла, ибо Ты со мной, Твой жезл и Твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил предо мной трапезу, в виду врагов моих, умастил елеем голову мою. Чаша моя преисполнена, так благость и милость Твоя, да сопровождает меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем вовеки.